Я был входной. А позавчера в среду, что позавчера, у тебя было? Первая встреча была. Угу. Одна сервисная. Да. При рекомендации по клиентам. Так. рекомендация. Да. Звонков ты сколько делал? Звонков шесть. Это было в среду хорошо. А так, а какие планы у тебя на сегодня? Также шайбанку, угу. две первые встречи односовестные, и один вторая встреча. Да. И одна вторая. И одна, вторая. Да. Ведь по совестным здесь были встречи, ты мне говорил, проплатились. Кто проплатился? А вот. Проплатился да, да. у да. нас Красновский. Э, Красновский. Кто у нас? Каменка, ты говорил, по-моему. Каменка проплатился, где? Да. Там ТАСС активит ТАСС доверия? Нет, там ТАСС доверия и ТАСС доверия, доверия. А, ну там и рисковые. я да. пропатился угу. у нас э, в Лос-Анджи. Фоменко я уже отметила, да? Да. Угу. да. Это на раз первой неделе. А, нас, а сегодня с кем встречаешься? Э, с полком встречаешься. Доплата. Кто? С полк. Полк? Да. А это какой был? Заплата, он не поступил в платеж, выяснять, он уплатил деньги, а деньги не зашли? Он не уплатил деньги, там ситуация экономически тяжелая. Это какой год платежа? Это закрытие второго года, это что ли? Он еще очень важно. если он не закроет, то он не денег. Очень важно. У него выпало числа 3 июня, как это, уже то ломает, или уже 3, общем, 3 июня в последний срок, да, хорошо. Хорошо. А плановый платеж 3 мая? 4. 4 мая. Это сейчас решать, да. Искать возможность. Там какой из нас, Тысяча? Больше. 1110. Ну, это небольшая сумма, может где-то найдет. Так, хорошо, ведь. А что по продажам у тебя получается? Довера у тебя перенеслась на неопределенный период пока, ну, да? Довера пока неопределенный. Так, И, что с дальнего еще? Две доверия вернее перенеслась. А Доверя, вторая это кто? Вот это которая паспорта нет. Ну так это ж этот, которого паспорта нет. Вот ну, эти, это один. Так, а, а второй? Вторая, э вторая довера у нас э человек, ну, бабушка с детьми решила сделать внуку программу. Да, Она и что? В свою готова получила, давать, а внуки пообщались со своим другом, который разорвал договор с Таском и получил очень маленькую сумму. Сейчас... Ну, понятно, выкупная сумма. Вот. Поэтому... Поэтому, нужно бабушку садить и рассказывать, что это есть такой ритм. момент. Снимать негатив, mm -hmm. Более того, что сейчас сначала бабушка, потом выходить на того человека, уточнять, что там ситуация. Возможно, там что-то было такое Нужно общаться с этим клиентом и говорить, что есть возможность вернуть эти деньги. Вот вы сейчас заключаете новый договор на льготных условиях, и мы вам ваши деньги, которые вы потеряли, мы вам возвращаем, потому что это были условия договора. То есть вы должны клиенту сказать, что у нас здесь не просто так мы там дали вам полис и все. То есть здесь идет заключение договора. Договор предусматривает двухсторонние обязательства и права. Каждый клиент обязуется своевременно вносить платежи и имеет право получать выплаты по страховым событиям. Страховая компания ТАСС имеет право пользоваться вашими деньгами и обязуется выполнять те обязательства, которые прописаны в договоре. В договоре прописано, что в случае разрыва вами договора вам первые года не возвращает первые два года вообще деньги не возвращаются третьего там меньше, меньше. То есть это все у вас на руках договорит, цифра с копейками прописана. Компания, вот что компания не выполнила по отношению к вам? Давайте разберемся, да? А как можно сегодня исправить эту ситуацию? Вот компания очень лояльно относится к клиентам, и в силу того, что где-то что-то не разобрались, она готова сейчас пойти вам навстречу. Она готова вернуть вам те деньги, которые вы положили. Потому что она заинтересована в вашей выгодности. Поэтому. Поэтому. поэтому... А, там выкупная сумма забрана, стоп, там забрана выкупная, да, это же не просто, это надо разобраться, либо он забрал выкупную, да, если забрал выкупную, тогда все, если просто разорван договор, тогда можно сказать, что есть возможность, что поэтому так вот ему просто говорить: И давайте поговорим по существу, вот Так это все происходит. Вот. То есть есть договор, есть двусторонние обязательства, правовые отношения одинаковые, на одном уровне должны быть. То есть, что имеете, какое правовые обязанности, те наши, все. Клиент должен с клиента снять этот негатив. И тогда вот бабушке, я думаю, что нужно вот даже этим внукам. А внуки взрослые? Внуки взрослые. И внуки взрослые, а дети взрослые. Да, это дети пообщались, то есть, Там, то, ты говоришь, то, что внуки говоря, пообщались? Получается, договор пришел, mm -hmm. лет. дочка. То есть половину бабушка платит. Половину... Родителям нужно сказать еще следующее. Вы понимаете, что сегодня а, разные люди, разные ситуации. Мы же не знаем, как что произошло. Люди захотели раньше времени забрать деньги. Поэтому они не забрали все то, что они положили. И я вам об этом тоже говорю, что первых два года... Если вы вздумаете, забирать деньги, они вам не вернутся, потому что программы целевые. Скажите, пожалуйста, поменяется ли ваша цель учеба ребенка или нет? Зачем тогда забирать деньги? Это специальные инструменты, которые есть в компании для того, чтобы людей организовать, достичь своих целей. Мы с вами занимаемся планированием, и я хочу помочь вам достичь ваших целей. Цель не меняется. Поэтому есть инструменты, которые не дают вам возможности забрать эти деньги раньше времени. Скажите, пожалуйста, если завтра э, 17 лет вашему ребенку, он зайдет к вам в комнату и скажет, мама и папа, я хочу учиться. А, у вас денег нету. Вы обратитесь вот к этому товарищу, который вам посоветовал, что та с плохой, он мне деньги не вернул. Поможет ли он вам финансово? А кто поможет? А что будете делать? Что скажете ребенку, глядя в глаза? А как потом будете нести всю жизнь ответственность? Поэтому сегодня вы единственный человек, который принимает решение за судьбу своего ребенка. И вам только нужно найти человека-профессионала, который вам правильно подскажет, как и где можно сегодня создать резервы, защитить эти резервы и защитить вашу цель. Понял. Вот так вот, надо с ними поговорить. Ну, я обычно говорю, знаете, насколько финансовая ситуация не бывает тяжелая, все равно тяжелее чем вы будете на пенсию, ну, вообще без денег, э, при потере уже здоровья, времени, уже ничего исправить нельзя. Как здоровый, но ну, из любой финансовой ситуации, тяжелый можно выйти. Вот, тем более, что вы прописывали приоритеты, там, ну, на первом месте, например, что ребенок помер, они нет, я а что, не передумали делать. А почему, да, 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 да. а, почему решение да, меняете? Я не передумал, а что там, какое-то холодильник важнее там, или еще что-то, чем ребенок. Нет, нет. Советчиков сегодня очень много. Где будут те советчики в 17 лет, в 60 лет? Помогут ли они финансово? Помогут ли оплатить вам операцию? А, помогут ли вашему ребенку, не дай бог, вы жизнь потеряете? Вот здесь нужно с человеком... Вот я сегодня занимаюсь этим профессионально. Я занимаюсь этим не один год. Это человек. Что может он вам посоветовать? Он кто по Что он может вам посоветовать в отношении вашего здоровья? Что он может вам сегодня посоветовать в отношении каких-то ваших правовых защит? Что он может вам сегодня посоветовать в плане достижения ваших целей? То есть вы должны просто понимать, может, что, может что просто... вы можете советоваться, но только с профессионалом. Вот. Скорее не советую, просто... Слышать, ну, вот я вам Да, негативом. Да, негатив. То есть да, здесь да, нужно да, сесть да. и просто разобраться. Давайте вашего ну, человека да, и с ним это, разберемся. Сделать, да, страшно. вы можете послушать, поприсутствовать, почему такое произошло. И нужно сказать, что есть договор, и должны выполняться обязательства с двух сторон. А если клиент не захотел выполнять свои обязательства, решил прервать этот договор, понятно, да. что он потерял. В банке положите депозит, пойдите раньше забирать, вы тоже проценты потеряете. То есть это же все прописано в договоре. Ну, подождите, почему должен быть не Ведь, в общем, надо с этим клиентом еще Сейчас поработать. Некие, не а, какие еще есть на работу? Вот я сегодня планирую за вторую встречу, сегодня mm -hmm. больше. Mm -hmm. Вернулся, да? Хорошо. Yes. Mm -hmm. Ну, плюс того, вот. смотрим. Ну, есть, есть клиент, же. который ну, имеет ну, доверие у нас. Если у вас так не самое Дадим потом вопрос уже в конце недель. Ну, в ближайшее время. Мы закрываемся в четверг. У нас очень много времени. Ну, Учись, пожалуйста. Смотрите, такие вот ценовые почки... Переключаем. И если здесь возможно делать сразу личные платежи, чтобы потом за ними не бегать. Опять Понятно, уедет, опять потом повторы, и все. Покажи ему, сделай вот распечатку, покажи выгодность. Вот скажи, смотри, если будут наличные платежи, смотри, на выпадено сто будет больше. Ты не будешь меньше уйдет комиссионных на наплату через фонд. Так выгоднее. И потом вдруг ты где-то уехал. А в это время там уже платеж через полгода. Да. А так ты будешь себя год спокойно чувствовать. Поэтому вот мотивируй на годичный платеж, если там есть возможность. Хорошо, а это Володя пошел на телефонку. И начал по клубу телефонку. Хорошо, я тогда с ним сейчас... Чуть, чуть попозже. Что по поводу рисковых продуктов? У нас 1 июня их отдельно не будет. Есть кто-то, кто отдельно может еще купить, но ну, не покупает накопительные продукты. Да, общаемся. Общаемся да. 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 Потому что потом уже однозначно только через накопительные продукты можно будет купить. За счет. И сейчас еще есть возможность купить его индивидуально. Поэтому пообщайся со всеми, кто там. И может быть там родители, садик все-таки, может, на выставке еще там группы набираете, можно, если у вас тоже есть такой -то шанс. Не знаю, я не гарантирую на 100%, что уже с 1 июня не будет их. Но у нас сказали, что с 1 июня будут только накопительные и к ним все связаться все, все. Одна детская, одна взрослая. Отдельно продуктовый стоит планировалось похоже на милицию, на милицию, на милицию, на милицию, на милицию, на медицинскую, медицинскую, медицинскую программу? Да, медицинская. Какая? Тоже. У нас не будет медицинской программы. Не медицинская, в чистом виде, а тоже с медицинской, там есть, есть Это будет решение. расширение программы допомога. До 13, там, 11-13, как сейчас в ассистенте есть, в критик то есть допомогу планирует расширить. Там будет больше, вот как сейчас в корпоративном продукте. А вот вот идея, которая да, вас... да, ассистенцией. А, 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 она же вроде как должна была переделаться под вот, специфику. Ну вот сейчас у нас 1 июня будет критик, не три, а больше. оно будет в опциях на копитку. Отдельно ее не купишь. Но я думаю, если будет почему больше критик, там либо будет дороже, либо если не дороже, будут меньше суммы. Просто меньше пакет, потому что однозначно дешевле она не будет, если будет больше критик. Вот, просто страховые суммы, как они там сделают. Либо там, 100 тысяч на все, на все критик, на 11 критик. Потому что на каждую отдельно, если 100 тысяч, это будет очень дорого стоить. Или дороже. Либо будут меньшие пакеты. Может, может еще ничего пока нет. А рекомендую воспользоваться пока той критикой, которая есть у нас, Батамода. Классная, на полмиллиона почти защита. Там и смерть, там и три основные, которые сегодня... Вот все остальные критики, которые я сейчас добавляю, если делать аналитику по смерти, то они там где-то дальше, они там далеко. У нас на первом месте по смертности это сердечно-сосудистые заболевания, это инсульты и инфаркты. На втором месте смерть в результате ДТП, и на третьем месте это онка. Нет в результате онка. Вот как раз основные три критики, онка, инсульт, инфаркты, они включены здесь. Вот. Потом там на четвертом идут желудочно-кишечные, там еще там почечное уже пятое либо шестое место. То есть вот эти все критики, они там дальше додвинуты по смертности, а вот первые основные у нас защищены. Продавай допомогу, да, продавай, пускай полугодичный, пускай делает взносы сейчас, потому что он все, потом уже не купит, это, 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 а как-то берется. Видите, есть э, у нас э, новости, у э, тебя те не было, значит, у нас есть распечатка, я, Люда, э, вот, поместила там, где у нас финансовые результаты на плакате, э, там выплаты по двенадцатому году, э, значит, количество сумм выплат по разным рискам по в общем по агентской сети и есть в общем по компании да, и есть отдельно по агентской сети. Для себя можно взять, использовать сейчас на встречах, да, то есть показывать, сколько уже денег выплачено у нас сегодня. Это первое. Второе. Есть там информация сейчас а, у нас по а, депозитам банковским, что сейчас как бы прогнозируется. Там а, женщина из партии Батьковщина, а, депутатка дала предложение своего законопроекта, рассмотрение Верховной Рады о том, чтобы уменьшить гарантийный фонд с 200 тысяч, перейти на 12 минимальных зарплат, а потому что посчитали, что средний депозит сегодня а, а, малого а, средняя земная малая, ну, малая это 8 тысяч, средняя это до 20 тысяч. А более 20 тысяч у там немного, небольшого процента, большого количества людей. А поэтому сказали, что банкам платить такие большие комиссионные на банку, чтобы защищать депозиты там богатых людей, нет смысла. а Средний и низший класс населения у нас защищен, у них депозиты